Несколько слов о проекте. Этот проект, который называется «Медиавершки», наша компания «Ноксфишес», которая специализируется на медиа-исследованиях и репутационных исследованиях, запустила в начале 2011 года. В рамках этого проекта мы планируем как минимум один раз в году подводить итоги представленности компании в средствах массовой информации и таким образом очень деликатно говорить о том, каким образом компании с помощью медиаинструментов работают над построением, созданием своих имиджевых моделей. Сегодня мы попытаемся очень быстро, очень лаконично поговорить о ситуации, которая в 2011 году сложилась на нескольких рынках. Это ряд сегментов рынка FMCG, это рынок пива, это рынок табака. А сразу хочу сказать, что сегодня мы будем говорить о медиамоделях очень больших украинских компаний. Мы понимаем, что тема деликатна, и мы тоже постараемся говорить об этом очень деликатно. Итак, давайте начнем очень быстро с первой презентации, которая посвящена такой категории рынка FMCG, как продукты питания. На этом слайде вы можете видеть перечень объектов исследования, которые медиамодели, которых изучались в течение 2011 года. И также можете видеть перечень рынков, по которым эти компании в 2011 году работали. Я напоминаю, что методология проекта «Медиавершки» предполагает оценку медиаполя компании в разрезе нескольких репутационных блоков, вы увидите дальше их в презентации, а также мы определяем наиболее широко представленную в средствах массовой информации компанию, а также показываем компанию, которая наиболее динамично в течение 2011 года набирала обороты своего присутствия в средствах массовой информации. Таким образом, мы анализируем количество и качество резонанса, о чем, собственно говоря, речь идет на этом слайде. Самое главное, скажи, пожалуйста. Если концентрировать внимание на репутационных блоках, наиболее, наиболее популярным блоком был бизнес, блок бизнес-показателей, в котором сконцентрировалось больше трети всех упоминаний компаний, и вторым упоминанием был блок компании как социальное явление. Эти медиа-акценты свидетельствуют о том, что FMCG-компании довольно открыты и достаточно открыты и публичны, но в то же время наименее популярным был блок продукты и ассортимент. На его долю преподаватель попадает всего на всего 7% упоминаний, что есть вполне закономерным для этого рынка, поскольку продвижение продукта, как правило, происходит за счет развития медиамодели бренда, а не главной компании. Также насчет бизнес, блока бизнес-показателей большинство компаний концентрировалось на представлении только в основном бизнес-показатели и изменений центрального офиса. В то же время акцент на деятельности украинского офиса сделала только компания Nestle и Craft Foods в достаточной мере. Остальные компании на этом не акцентировали своего внимания. Также стоит отметить, что в блоке компании, как социальное явление, он уступает по количеству блоку бизнес-показателей. Возможно, это связано с общим э, трендом э, информационного поля, над которым продолжает в 2001, продолжал давлеть в 2011 году э, тематика э, кризиса и э, финансовых проблем. Поэтому компании концентрировались э, исключительно на... Э, рассказе о своих финансовых и бизнес-процессах. В то же время компании рынка FMCG есть главными, одними из основных модераторов блока компании как социальное явление, то есть корпоративная социальная ответственность, благотворительность, коммуникация с госструктурами. И в этом блоке этот, этот блок не смог развинуться в 2011 году только из-за, повторюсь, давления и интереса медиаполя к финансовой составляющей рынка. Вот, наверное, это самое главное, что можно сказать в данном сегменте, если очень коротко.